Сегодня 24 августа 2024 года. Мы начинаем расследование, связанное с генетикой на нашей планете Земля. Видела обожженные скалы, то есть огонь огромный, гора, пол горы нет, и все обожжено. Поплавилось, там черный уголь. Потом, там, где Лима, она стоит на обрыве. Просто здесь океан, и вот такой вот обрыв. И вот этот обрыв, это просто черный крупный песок. Ну, это как будто бы песок. Ну, вот такое черное. Потом мы ходили в музей, и в музее я видела такой ковер соткали. Там такие люди какие-то квадратные. Но что интересно, вот в этих странах, особенно Боливия, это соседние страны, то там действительно люди какие-то такие как будто бы плохо сложены, знаешь, нет пропорций, э, такие коротконогие, такие квадратные, буквально квадратные, такие очень низенького роста. И вот здесь, в Майами, сейчас ремонтируют наш дом, и тоже эти рабочие. И есть такие вот, они мне вот такие мужчины. Вот такие маленькие, такие как, э, Пигмеи, такие такие карлики. такие плотные и такие Мгм. малюсенькие, знаешь. Вот. И что интересно, вот, однажды там, возле Мачу-Пикчу есть такой город, и мы прилетели в этот город, и я и там мне очень плохо было, потому что там очень высоко, это 4000 метров над уровнем моря, и не хватало воздуха, там разреженный воздух был. И мне очень вот это плохо было, мне так холодно было, я там поукрывалась одеялами. Но я не хотела эту коку жевать, знаешь. Они всем коку дают, и тогда от этой коки оно как бы лучше становится. Но потом я с аптеки взяла все-таки лекарство на основе этой травы, и мне лучше стало. Так вот, когда мне вот это было плохо, я лежу и думаю: так, что же это за камень такой Мачу-Пикчу интересный? Действительно, вот так положишь телефон на этот камень, а он Мгм. заряжается. Просто начинает заряжаться. Вот. И когда я это подумала, я сразу как бы попала в альфа-состояние в такой момент. И я вижу, как такой огромный мужчина стоит на этом камне, там на этой горе, на Мачу-Пикчу, там такие камни. А вот там он не один. Они их там священными называют, эти камни. Я вижу, стоит мужчина, и он одет так, как в Западной Украине есть такие гуцулы одеты. Даже один историк сказал, что одинаковая одежда. То есть вот эти узоры, вот это все. И вот такой стоит. И как у гуцулов есть такие топорики, и у этих есть такие же топорики. И я там же эти музеи посещала. Это очень интересно, действительно, культура очень похожа. Так вот, стоит такой огромный человек, вот так вот одет, в такой костюм, как будто бы западноукраинский этот э, народ, да, Мгм. и от него идут такие волны, вот так из груди идет такая волна. Я подумала, а она идет как будто бы вот так вот дальше. А я думаю, что это такое? И слышу ответ. Так, это слово уже забыла уже. Генетика — это волновая генетика. Волновая генетика. Я такого никогда раньше не слышала. Волновая генетика. И я Мгм. подумала, что это? Волновая генетика. И смотрю, вот там эти хижины, где в Мачу-Пикчу, а там людей тащут обезьян. Такие вот эти высокие люди, такие большие, что, ну, как вот человек тащит обезьяну, ну, и вот так тащут этих обезьян и сажают Каменные ниши. в эти, ну, это домики такие, да, Мгм.
А этот человек стоит и как будто бы вот своей генетикой оплодотворяет этих обезьян, и потом рождаются люди. Мгм. Так это не самое интересное, знаешь. Это было вечером, знаешь. А утром самое интересное заключалось в том, что я открываю компьютер, и первое видео, которое мне предлагает YouTube, это именно о волновой генетике. Мгм. Не все так просто, да? Да, и я сразу поняла, что Вселенная как бы мне подкинула эту тему, потому что это значит, мне нужно это знать. Мгм. И вот мы как-то делали это расследование, ну, сам понимаешь, что расследование зависит от поставленных вопросов, да? Что мы хотим посмотреть. Потому что как задашь вопрос, такой ответ и получишь. Все зависит от поставленного вопроса. Потому что во Вселенной все очень конкретно. И все очень определенно. Там двух смыслов не бывает, как вот люди себе попридумывают, да, оправдания, а там такого нет. Вот и очень важно как бы рассмотреть с такой позиции, как нужно тебе и мне. А вот меня вопрос интересует действительно вот людей. И кто это люди, кто это делал этих людей, что это за великаны, вот, да. Что за горы там такие странные по всему миру? Вот эти горы, эм, столовые горы, Столовая, да, столовые, стол. пеньки. Да. И что интересно, я об этом начала задумываться, вот когда, э, это лет, больше, чем 15, ну, где-то 15 лет приблизительно назад. Я поехала на экскурсию в Милан, в Италию, еще в Украине жила, и, на один день в Швейцарию, в Лугану. Мгм. Я была поражена этими горами. Я же художник. И я смотрю на эти горы, а это отломанные, это дерево поломанное. А это М. спиленное дерево. А тут пиляли-пиляли, не допиляли, обломали. То есть я Мгм. этих пеньков рисовала в своей жизни очень много, когда училась на художника и потом. Да, то есть мое воображение сразу определяет. И я была в таком, знаешь, в таком замешательстве. Аналогичная ситуация, когда я приехала домой, мне сразу же попалось это видео «Лесов нет». Да. Да, Там то как есть, будто лесам 200 лет максимум. И что вся Сибирь, например, показано много фотографий, где прям пустыня, можно сказать. Никакие растительности. нужно посмотреть, хочу посмотреть, что это. Мне Мгм. очень интересно, да, что же это за катастрофа была. И мне интересно, знаешь, Тесла говорил, Никола Тесла сказал, что никто из людей, живущих на Земле, на самом деле не умер. Что они не умирают. Мгм. Да, у меня вопрос будет вот найти этого человека, который облучал волновой генетикой ам, этих обезьян, зачем? Поговорить с ним. И кто он сейчас? То есть мы же знаем тоже и подтверждаем слова Николы Теслы, он тоже работал в альфа-состоянии, как и я, и он находил решение своих задач творческих, да, и создавал свои открытия, открывал их, он ну, подсматривал в эфирном пространстве, как это работает. Да, волновая эта генетика, как она повлияла вообще на сознание нашей планеты. И как она влияет сейчас. Потому что если это было возможно тогда, возможно, это было контролируемо, да?
Ну, сейчас, смотри, есть такая наука евгеника, которая изучает генетику людей и вообще генетику, да, и она говорит, что информация вот запечатлена вот в генокодах. Поэтому, когда человек видит свои энергии, он ощущает их, то Вселенная образная, и он видит закодированную энергию в виде каких-то образов. Наше тело ощущает в виде ощущений, эмоций, а разумом своим мы видим образы, и эта энергия, она как бы закодирована. И Евгеника говорит, например, что, например, когда женщина вступает в первую близость, то именно первый мужчина прописывает в ее генетике информацию, и все последующие дети фактически его. То есть она может иметь там 10 мужей и 25 детей, но на самом деле все дети будут первого мужчины. Поэтому вот эта чистота Мгм. так всегда соблюдалась. Науку называют телегония, которая что-то говорит, что каждый партнер женщины оставляет свой след в ее генофонде. И потом уже эта сборная солянка, ребенок типа и получает. Ну, еще говорят, не знаю, если какая-то правильная любовь, что-то происходит настоящее такое, что это может как-то обнуляться, если Да. женщина может Мгм. очистить. Вот хочу это все рассмотреть, да, потому что первое желание мое, когда я разводилась с своим вторым мужем, было очистить мою генетику, и я эту практику проделала силой мысли. Я очищала мою генетику от него, и от первого мужа, который умер, и от всего этого, да. То есть, а что интересно, у нас будет сеанс. У нас женщина заказала сеанс, которая хочет вот посвятить весь сеанс очищению от всех мужчин, которые в ее жизни были. Да? Мгм. И вот мне интересно, чтобы вот мы как бы забежали наперед и вот это все посмотрели, чтобы не останавливаться уже во время ее сеанса на таких вот подробностях. Мгм. Ясно. Интересно, мифы про этого человека, который генетически оплодотворял этих обезьян. По-моему, в хрониках Шумера говорится, что раньше там типа прилетели какие-то там с Нибиру, оставили людей, которые здесь добывали золото тысячи лет. Потом им все это надоело, они сказали, больше не будем. И поэтому на основе этого создали более таких роботизированных людей с обезьяном, скрестили с кого-то, чтобы они добывали людей, ой, эти золото добывали, они там прилетали раз там в несколько, не знаю, может, сотни тысяч лет или, короче, очень много. Типа эта планета Нибиру, типа, приближается к Земле, и они могут перелетать и, короче, забирать добытые все ресурсы. В общем, такая вот байка. Ну да, к этим байкам тоже нужно относиться с долей скептицизма, потому что мы знаем, что чего стоят религиозные повествования. Да? Далеко не нужно ходить, какие мифы и сказки пытаются втюхать даже это самое христианство. Да? Вот. Мгм. То есть насколько это все перекручено и так дальше. То есть вот это. Ну, хорошо. Виктория, интересно, конечно, вот это посмотреть, что это за человек и генетику, в общем. Виктория, ты в эфирном пространстве. Да. Что ты видишь? Я вижу, как люди передают ведра один одному, тушат пожар и говорят, они ударили по нам.
Мгм. А люди какие-то у них накидки белые на плечах. Мгм. Кто это сказал, что они ударили по нам? Вот какой-то человек. Он вот стоял спиной ко мне, а теперь повернулся. М, Когда он повернулся, то а, прозвучало «Адам». И мгм. сразу же вот так «Человек». А выглядит он как... вот он буквально как в Риме вот эти одежды. М, Накидка такая белая, и потом сандалии до колен, шнурочки такие. И на голове как будто листики такие, лавровый венок. Так. А что значит Адам? Это его имя или просто как? Сейчас я Мгм. посмотрю. Да. Он снова вот так написал и показал мне, говорит, Адам, человек. Мгм. Но он считывается как... Сейчас я... Он говорит, земной человек. Мгм. Я спросила, что означает земной. А он говорит, из звездного праха. И показал вот так правой рукой, развернулась такая, как спираль Фибоначчи. Куда-то вот так откуда-то вот пришла, и вот так как бы он в этой спирали. Он говорит, из звездного праха. Что это за звездный прах такой? Он говорит, вселенский разум. И вот так показал, и оно вот так, как цветок расцвело, вот так вот раз, Мгм. энергия. Он говорит, пучок, как пучок. И вот это, пучок Фибоначчи. Мгм. Строительный материал Вселенной. Мгм. Космическая пыль. Это, а когда я смотрю, то это не пыль. Строительный материал разума Вселенной. Как мы еще его знаем, интересно. Мгм. Божественный код сознания. Это что-то с эфиром связано? Да. Мгм. А эфир– это волшебное сознание Вселенной. И Мгм. оно превращает сознание, вот эфир, там есть механизм волшебный превращения. Он говорит одного сознания в другое. Мгм. Он говорит, что он исцелитель прошлого. Сейчас давай посмотрим, кто этот человек, где он Мгм. сейчас находится. Найди, Виктория, этого человека, где он сейчас находится, в наше время. Значит, 3 ты его да? Он маленький ребенок. У него во рту это дурачок. Мгм. Соска. Маленький ребенок. Он Мгм. говорит, что он родился снова, чтобы изменить, исцелить прошлое. Он так говорит. Как его зовут? Мгм. Спроси, как зовут этого ребенка.
Ну вот он в Италии родился. Мгм. А, Как-то Хорошо. звучит Джованни, Мгм. как-то ну, прозвучало задом наперед. А по-нашему это как Джованни. Мгм. Хорошо. А спроси у этого ребенка, можно с ним поработать, потрудиться с ним и для него. Он говорит, что ему мама не разрешает и показывает его место, что он у его мамы находится, и где с левой стороны у мамы такой, где живот. Она недавно его родила, такая толстушечка. И Мгм. у нее такая черная энергия. И он показывает, тоже такая черная спираль. Мгм. Он говорит, что ему мама не разрешает. Он Мгм. говорит, что мама не хочет, чтобы он видел его прошлое. Я ему говорю, что он может включить свое сознание, он же вот это помнит, чтобы Мгм. было. И он опять вернулся своим сознанием к этому человеку, который вот стоит в связке с другими и тушит этот пожар. И говорит, они по нам ударили. Сейчас я посмотрю, что это было. Мгм. Но это какие-то каменные, как будто бы камень куда-то прилетел и ударил, и что-то полилось, и начался пожар. Мгм. Оно так Какой-то это Римская империя, когда была. Я слышу упадок Рима. Мгм. А, так, и вижу такие тучи черные, и энергии прямо вот так ползущие с неба падают. Мгм. Виктория, а сколько лет назад от нашего времени, от нашего сейчас это было? Сколько прошло лет от этого удара? Мне почему-то звучит как century, ну как Century. век, Мгм. и звучит 5. 500 лет Ну, как будто бы да. примерно. Да. Мгм. Так, а вот этот камень какой прилетел, это из космоса он прилетел? Сейчас я на него смотрю, и там опять они по нам ударили. Сейчас он как-то изменил траекторию, и эта спираль такая черная, изогнутая, неровная, как квадратная. И от этой спирали и оно уходит в сектор интерферента. Сейчас я посмотрю, куда оно пришло, кто ударил. Мгм. И я вижу, считываются роботы, биороботы. Стоят такие огромные какие-то человекоподобные существа, как над картой, бледные. Так, ну, страшноватые. У них какие-то отростки на головах, на лице. Мгм. Руки такие корявые какие-то, но в одеждах находятся. Они похожи на людей, и у них тело, как у людей. А почему они роботы? Почему? Вот потому что в сердце, где душа, у них вот эта черная спираль, вот такими вот, как геометрические.
такая как поломанная, черная. Я сейчас посмотрю, что там в глубине. Она вот так идет, как будто бы спираль образовывает такой портал внутрь, и там что-то особенное внутри. А Смотри. там такой ключик, и кто-то его так проворачивает, так как в этих игрушках, ам, которые вот так Заводить. накрутишь, заводите, да, а они потом раскручиваются. Так, а кто это их заводит там? Мгм. Кто управляет Я этим слышу заводом? программа жизнеобеспечения демоническим сознанием. То есть это вот сначала мы увидели сознание божественное, а вот это противоположное. Мгм. То есть эти биороботы, по сути, управляются каким-то другим сознанием. Ну, человек тоже превращается в биоробота, когда он идет не по своему выбору, который представляет возможность выбрать, да, Мгм. конкретная ситуация и божественный план, и миссия души, а наоборот, а, по плану кого-то, вот этого. Это другой совершенно механизм управления сознанием. Мне так идет. В божественном сознании, в божественной матрице жизни есть выбор. Он считывается адекватный существующему порядку вещей сознания. То есть все сознания, вот одно сознание космоса чистого, да, оно Мгм. состоит из сознаний других существ и взаимодействует по определенным алгоритмам жизни, и там всегда вот так проявляется свет. Вот кто-то что-то, я вижу, решил, куда-то посмотрел, что-то подумал, куда-то направил, и там сразу вспышка происходит. Пух, пух. Оно так вспыхивает, там, вот так вспыхивает. И такая имеется как будто спираль Фибоначчи, вот так как бы, большой разум больше, он как бы, я слышу, сокращается и как бы сжимается и проецируется. Это голограмма, голографический космос, голографический разум. Поэтому в маленького человека вмещена вся информация обо всем космосе и о Творце. И совершенно по-другому работает безжизненная матрица хаоса. Оно считывается так. А я буквально повторяю то, что мне идет. И там это выглядит. Ты здесь? Да-да, я тебя слушаю. Там выглядит это как шарманка. Вот М. это. И поломанная она такая. Вот это ам, как будто бы Мгм. квадратные такие, как шестиугольник, как будто бы и так вот закручивается. И там есть, считывается источник зла, вселенского зла. И вот эта черная прослойка, как бы, знаешь, как такой, как поверхность, скажем так, земная кора, например, а внутри под земной корой как будто бы карстовая какая-то пустота. И вот там я вижу свечение. Я М. слышу, что это плененные души, духи, духовная сущность, плененные души ушедших предков. Они еще светятся, эти души? Да, они светятся. Я слышу, что они разжигают огонь сознания. И звучит вот этот дьявол, но по-английски как-то.
Мгм. То есть они подпитывают эту структуру. Они работают как пьезоэлемент, то Мгм. есть Как, как как зажигалка. батарейки. Да, как зажигалка вот это в естественной матрице оживает все, куда Творец, сознание обращает внимание, и там такие вот вспышечки, такие нежные, так пух, вспыхивает и запускает процесс взаимодействия. В этой матрице, вот снова я вижу, оно вот так закручивается, одним управляется одним сознанием, то есть в божественной матрице жизни там управляют всей матрицей все. Вот это я Мгм. вижу. Очень интересно. Все управляют. Все Э, участники Да. событий, вся Вселенная вот так вот, она постоянно меняется, постоянно, все время в движении, она меняется, оживает, кто, я слышу, в зависимости от участников сознания. Вот, поэтому вот, да, сейчас, как и говорят, что осознанные люди, ну, те, которые осознают, сонастраиваются с конами бытия, да, то они М. как бы включаются и как бы играют главные роли в движении, в этом движении жизни. Виктория, вот такой вопрос меня все время интересовал. Вот эта самая искра жизни, которая, по сути, вырабатывает бесконечное количество энергии, если человек живет по правилам жизни, она, по сути, вот работает как ядерный реактор. Что за закон или сила, что это за такая материя, которая настолько мощная, что может постоянно так жить? Она считывается как уникальная формула, то есть единственная уникальная, неповторимая, эксклюзивная, то есть эксклюзивная. М. Что-то особенное в мироздании, которое и дает движение всей этой жизни, да? Да, это и оно в руке Творца находится, вот здесь, ты видишь? Мгм. Посередине ладони. Да, образно говоря. Мгм. Так. Он вот А так ш как бы руку открывает, Мгм. как только открыл руку, и сразу здесь образовывается мир. Мгм. Виктория, а вот эти, которые за картой стояли, биороботы, за счет чего они живут? То есть, ну, функционируют. Они функционируют за счет одобрения сознания живых существ. Это связано с этой прослойкой живых душ, которые находятся под, Да, под землей? да, эти души сами, а, как бы осознанно или неосознанно, туда ушли. Потому что Мгм. никто не может нарушить законы равновесия. Если кто-то нападает, то его нужно, то есть по законам Вселенной агрессию нужно погасить. То есть нужно как бы сразу карму отдать. То есть сила действия должна соответствовать силе противодействия. То есть зло должно быть уничтожено там, откуда оно вышло. М. А вот эти души, они так и считываются, коллаборация, коллаборанты. То есть они туда попали по каким-то прогнозам.
М. Что за прогнозы? Что это за прогнозы, Виктория? Давай посмотрим. Я вижу, что эти прогнозы, они связаны с этой вот рулеткой, что крутит этот. Мгм. И прогнозы, я слышу, что это там такие сейчас идут разговор такой ложь, хитрый. Мгм. Они прогнозируют будущее, а те, кто в это верит, они буквально падают туда. Я слышу магия сознания, и там Мгм. ложь, страх, А кто и это? идет вот эта энергия одобрения зла, то есть фактически они разрешают Мгм. быть злу. Ну, человек, например, знает, что это зло, но ничего не делает. Так, ну хорошо, давай по порядку. Вот эту ситуацию посмотрим. Виктория, вернись в ту ситуацию, когда эти биороботы стояли над картой. Да. Посмотри, что это они там делают. Ну, вот этот человек, который там в этой говорит, что вот этот Джованни маленький, который М. сейчас в виде этого, как Юлий Цезарь стоит вот так, и говорит, они нас уничтожили. М. Называет их пришельцами. Спроси у Джованни, каким образом они это сделали. Он говорит, что они кинули на нас ядерную бомбу. Мгм. А кто это они? Он сказал рептилоиды и показывает на этих людей, которые как будто бы прозрачные, с какими-то отростками, ну, Мгм. странные очень, вот эти биороботы. Я Мгм. сейчас спрошу, почему он их называет, а сейчас он говорит крокодилы. Мгм. И когда я это самое, то я вижу, что они как будто бы крокодил вот кого-то там ну, на части разрывает. Мгм. И этот показывает вот так на голову и говорит, что они подчинены звериному инстинкту убивать. Мгм. А, вот это, поэтому так и это вот этот мозг рептильный Рептилии. назвали не потому, что он от рептилии произошел, а потому что он выполняет вот эту функцию защитную, да, и Мгм. эти люди как бы потеряли контроль над своим собственным разумом и пошли на поводу у этих инстинктов разрушения, уничтожения жизни. Мгм. И поэтому я слышу, у них рептильная генетика. О, надо посмотреть, откуда они взяли эту рептильную генетику. Вот я вижу, откуда. Вот это очень интересно. Вот Мгм. рептилии, когда им холодно, они замерзают, они как бы в спячку впадают. И я вижу, что точно так же разум, когда включается, я слышу рептильный интеллект, вот эти программы как бы сохранения, да. То есть рептильный мозг, он включает как бы беги или спрячься, замри или бей. Мгм. Три основные вот эти функции, но он всегда как бы замораживается. И поэтому происходит замораживание ситуаций, времени, время, и как будто бы этот кусочек божественного сознания, вот это Фибоначчи, вот это там все разум,
человеческий, который является частью божественного космического разума, он замораживается и отодвигается, я слышу, на задворки сознания, перфектного сознания. То есть перфектный — это самый лучший, совершенный. То есть все, что не соответствует совершенству, отодвигается на задворки. Ну и мы так делаем, да? То есть в гараже прячем ненужные вещи, Мгм. Так, а в доме ставим то, что нужно. так, Виктория. С этой генетикой как-то связан тот человек, который ты видела в видении, который стоял на камне? Сейчас нужно перенестись, не так быстро. Мгм. То есть Так, мне что, хорошо. перенестись в то видение, которое я видела? И Давай тогда продолжим. По цепочке, я думаю, мы к этому придем. Ты хотела знать, откуда взялась вот эта рептильная генетика у людей. Посмотри, когда она впервые возникла на планете Земля. я слышу, что они потеряли человеческое сознание. Вот мне Мгм. вот так, человеческое сознание, то есть вот этот неокортекс, то есть это мозг, который имеет только человек, то есть сознание. Мгм. Когда это они потеряли впервые, когда это произошло впервые на Земле? Ну, сейчас я вижу, как какие-то огромные существа как будто бы хватают деревья и переворачивают их буквально, и какое-то существо идет и вырывает такие деревья огромные. Вот я слышу дубы, и буквально какой-то дуб, на котором желуди растут. Мгм. Так, что это за Это дуб? дерево. Мгм. Что это за дерево, Виктория? Оно считывается как дерево, ствол сознания Мгм. земных существ. И я вижу, что оно вот так вертикально, я слышу, вертикально, и как будто бы вот где Северный полюс сейчас, только он как будто бы, ну, вверху вот так. Мгм. И это древо, это вот оно, я слышу, разум человеческий, вот оно соответствует, интересно, а, вот как есть кора человека, мозга человека, кора, она Мгм. тоненькая, но занимает малую часть мозга, но вся информация вот там хранится. Это генетическая память о создании всего мироздания, всей памяти. Все хранится в этой коре головного мозга, в этой подкорке. Мгм. И вот это дерево и с корой, кора, и Мгм. внутри это дерево, оно как раз и связывало, я слышу, прошлое и будущее человечества, и связывало все божественные иерархии сознания. Человек, когда рождался человеком, то я слышу иерархия сознания от самых высоких измерений к человеческому бытию. Точно так же, как человек, его подсознание хранит все его высшие измерения. Точно так же это дерево, оно хранило память от всех предыдущих веках и о сотворении всей Вселенной. Об этом, от этого момента, когда Творец вот так открыл руку и накормил все живое своим кодом жизни, искрой этой жизни.
Мгм. Так. И они потеряли человеческое сознание, когда это дерево было повержено? Они разрушили время. И человек перестал перемещаться во времени свободно. Это я слышу как будто река, которую перегородили. Человек перестал осознавать свою божественную сущность и бесконечность бытия. Он потерял связь с божественным сознанием. И в этот момент я вижу, как от этого существа, с него как будто бы посыпались эти рептилии, крокодилы. Это то существо, которое срубило это дерево? Оно не срубило, оно его буквально вырвало с корнями и как будто бы перевернуло вверх корнями, а потом отрезало. То, что ты это сейчас видишь, это какой план, Виктория? Физический или эфирный? Оно росло, дуб этот рос на физике, потому что в эфирном плане ничего не бывает такого, то есть наоборот, на физике все имеет свою, ну, как бы Аналогия. продолжение. Да, Мгм. это продолжение, вот как эта спираль Фибоначчи, да, она Мгм. есть начало где-то и есть конец, но в каждой части отображается целый мир. То есть в одной маленькой части можно увидеть целый мир. А здесь вот это звено было разрублено. М. А как это на физике произошло, Виктория? Как это смогли такое огромное дерево срубить или вырвать? Что это было за что это за сущность такая? Это сущность, ты спрашиваешь про сущность. М? Сейчас я посмотрю, кто это. Мгм. Они считаются гиганты, не, неофилим. М. Нефилимы. Да, нефилимы. Люди по сравнению с ними были очень маленькие. Они, да, давай рассмотрим этого нефилима. Мгм. Само слово как нефил, Оно вот бесчувственный. так, да, не, э, бесчувственный, точно, нефилим. Мгм. Отсутствие божественного разума, и это противоположность. Вот снова я вижу, как рука и этот шар, то есть дарить жизнь. Это М. дарить жизнь, давать жизнь, заботиться. Это от божественного источника. А здесь наоборот, разрушить и отобрать. И Мгм. я вот сейчас как раз и увидела разницу в этом управлении человеческим обществом. Вот эти все тоталитарные секты, тоталитарные политические организации, они все пытаются как бы взять власть единолично в одни руки. А это противоположно конам Вселенной, конам бытия, конам жизни. Потому что вселенский разум управляется всеми одномоментно. Это точно похоже, вот как локомотив я вижу. Внутри такой механизм, и там вот эти все части так тух-тух-тух-тух, и весь поезд едет на угле, да. Этим Мгм. углем во Вселенной является как раз вот этот божественный дух, искра жизни. Мгм. Так. Так кто же такие нефилимы? Откуда они взялись? Я слышу, дети диких богов, одичавших богов. Я вижу, как светлый такой ангел,
сгибается и превращается в обезьяну. Я слышу, ушел в небытие. У них физической оболочки нет. Они утратили возможность перевоплощаться. Им запрещено перевоплощение, потому что у них вот эта карма. Они разрушили движение времени, когда уничтожили, когда проявили это зло. И первое, что они сделали, они вот уничтожили вот это древо жизни. Вот этот. Но я вижу там этот дуб, и вот особенно мое внимание привлекает один желудь. Он выглядит как будто бы серебряный. Давай поподробнее посмотрим, что это за желудь. И вот этот желудь, там он был один. Как будто бы в коробочке. Желудь такой инкрустированный сверху. Это энергии такие. И он падает прямо, я слышу, в источник зла, в этот портал, к исключительному злу. Так, что же это за желудь? Я слышу сознание ребенка. Дверь в подсознание. Что это за ребенок? Он говорит, я же тебе сказал, что я Джованни, а моя мама не хочет, чтобы я видел прошлое. И он говорит, я пришел. Мы ему поможем. Он говорит, что ему нужно увидеть прошлое. Он говорит, он отодвигает вот этот камень, который, вот эта штука, глыба какая-то упала, и он ее отодвигает. Он говорит, что на нас напали, но там все время как-то тут он маленький, тут он вот этот, а там еще. Ага. Он говорит, что он дух древа и показывает, что он там в этом древе. Он говорит, я не один. Мы все там жили. Показывает, как это древо имеет сознание человеческое. Он говорит, мы плыли по реке времени и видели все. И показывает так, как человек посмотрел в небо и сразу все видит, что там происходит. Посмотрел в землю и тоже все видит и понимает. И когда человек посмотрел в душу другого человека, он тоже все видит и понимает. Так, что спросил Джованни, что произошло с этим желудем, с его душой? Как так получилось, что это дерево выкорчевали? Он показывает, как его с этого дерева потянула такая черная энергия, вот так вытащила, растянула его как резинку и запечатали, вот так чух-чух-чух запечатали. Он говорит, ядерный взрыв уничтожил все. Он говорит, цунами накрыло всю землю. Он говорит, древо жизни погибло и показал мне карту. Показал мне карту какого-то материка, а это на самом деле пень. Гренландия.
Да, это Гренландия, а это пень, просто большой пень. Мгм. Да. Гигантское дерево. Так а что? Так это, так это получается, что это вот дерево, это ветки просто. Эти наши континенты, они как стволы одного дерева. Это наше дерево одно было. Мгм. Вся Теперь наша планета была. Вот эти, да. так, В хорошо. эфирном плане, наверное, потому что на Ну да. физике я хочу рассмотреть, и, ну, как бы не получается. Хорошо, Виктория, давай восстановим генетическую память, и на счет 3 ты зайдешь в тот момент, там, за год до этого взрыва, как это выглядело на физике. На счет 3 ты это увидишь. 1, 2, 3. Я вижу какое-то веселье. Люди, почему-то идет Древний Рим. М. Так. И они, какая-то девушка, руку вижу, рука, на руке такой браслет. И они пьют, бокалы такие, как серебряные. Мгм. Как в Сейчас я это время выглядело это древо? люди приходили к этому древу. Я вижу, как человек пришел и говорил с древом. Так что это означает? Он вот Мгм. так поклонился и говорил. А это древо — это сознание. Мгм. Это божественное сознание, это вот эта матрица, осознанных светлых душ, которые как движут, эволюцией. Это вот эти чистые души. Мгм. Так. Ну хорошо, Виктория, давай тогда от этой ситуации отсоединись. Мгм. Давай посмотрим, кто ответственный за нанесение этого ядерного взрыва. Кто принял это решение нанести этот удар, приказываем ему проявиться. Кто он такой? В секторе интерферентов появляется, как знаешь, как такой альфа-самец. Там вообще как бы рубаху так раз это самое. Выглядит как дракон. Стоит на задних лапах, хвост длинный, э, и этим огнем дышит. Сейчас я Мгм. спрошу, кто он такой. И вдруг вот это все ушло, вот эта иллюзия, что он такой. Он хотел показать, какой он. И он вниз по ступенечкам пошел, такой, колдун черный в шапочке в такой. Приказываю ему назваться, кто он такой, как мы его знаем. У него как-то выпали глаза, весь искусственный, как стеклянный. Я ему сказала, что чтобы он заложил свои глаза внутрь. Они у него вот так переворачиваются, как у рептилии. Мгм. Приказываю ему убрать иллюзии, защиты на снятие магии и колдовства и принять форму истины. Кто он такой? А, Он сейчас проявляется и в секторе магии. Считывается, что это
разум Люцифера, магическая основа сознания Люцифера. И я вижу, что он почему-то в секторе магии проявляется. Я слышу, что он имеет человеческий ресурс, человек-предатель. Как носитель этого разума Люцифера. Да, то есть М. человек, я слышу, создающий иллюзии. Так. Этот человек-предатель ответственный за нанесение этого ядерного удара? Да, Кто он такой? Приказываем проявиться. Знаем ли мы его? Кто он? живет ли он сейчас в человеческом теле? Да, кто он на физике сейчас? Я слышу мон и муж. Приказываем назваться, кто он такой в этом воплощении. Пусть назовется. Илья Мамаев. Мгм. Он говорит, что он один из многих представителей расы падших богов. Мгм. Падших ангелов. Да, он говорит богов. Мгм. Он говорит, Приказываем. что мы Да. украли часть сознания Творца, и показывает, как он приходит, вот как этот черный колдун, Мгм. к этому бледному рептилоиду, и вот так как бы тоже руку раскрывает. Они приносят людей во войнах в жертву. Это клан Люцифера на земле. Мгм. Они людей в войнах уничтожают, и души не могут найти путь к себе. Мгм. То есть они вместо того, чтобы в пространстве, в духовном пространстве, эти души, вместо того, чтобы вернуться, я слышу, к состоянию рая, они не могут сонастроиться до состояния рая для того, чтобы войти в пространство божественного мира, и они падают вот туда. Мгм. А В вот этот прослойку луч, подземную. да, он говорит, что мы убивали, убиваем и будем убивать божественных, он говорит, людей. Они как будто бы добывают из умершей плоти вот эти искры жизни. Потому Мгм. что когда человек вот падает, я вижу, его сознание привязано к телу, и эта боль, это низкие эти вибрации. Точно так же, как это дерево, которое было вырвано, оно прекратило существование связанного мира. Точно так же и душа становится заложником этих негативных эмоций, этой памяти негативной, и не может вырваться. А этот Джованни вот там в этой желуде сидит, вот его энергия, и он одновременно в трех местах. Вот там он ребеночек, вот этот Джованни, там он этот еще Римлянин. Рим. Римлянин, который тушит пожар. Да, и Видимо. третья его часть — это как треугольничек такой, пирамидка такая получается. Внизу находится в этом желуде. Он говорит, что они сковали его разум, и говорит, что прописали на его генетике, и показывает вот так на гениталии.
Он говорит, я не могу размножаться чистым сознанием. Говорит, что он постоянно ходит по кругу своих мечтаний. То есть он не может вырваться за пределы иллюзий в реальность, Мгм. потому что разорвана связь. Вот это. Так. Спроси у него, каким образом они сковали его разум? Что Он произошло? говорит, что вот он говорит, нас убили. Мгм. И он показывает, как это дерево, как будто бы вот эти потоки энергетические, которые от корней шли, где-то посередине там вот душа человечества была. Это как некий такой компьютер, который хранил информацию о всех душах. А они как будто бы вот так взяли и загнули эти деревья ветками вниз с этими душами вот туда. И это началась программа вот самоуничтожения. То есть человек, никто не может, душу никто не может убить. Только сам человек по его разрешению. И вот эта вся система устроена таким образом, чтобы по этим контрактам человеческая душа не смогла вырваться на волю. Я сейчас спрошу, какой контракт у него. Может, он хочет расторгнуть контракт? Спроси. Этот Джованни. Мгм. Он, да. Он говорит, и ты только догадалась? Мы целенаправленно к этому шли. Я говорю, а чё ж он сразу не сказал? А он говорит, а чё ж я не спрашивал? Мы сначала расследовали общую обстановку. Он говорит, ну ладно, я вас прощаю. Что это Мгм. значит прощаю? Мгм. А он говорит, так мы же договорились. Мгм. Показывает вот на этот пучок света, который держит первотворец в руке, в секторе первотворца и говорит, так мы же договорились. Мгм. Ну, как видишь, Джованни, мы тоже были увлечены этим антимиром. Поэтому все по плану. Ну, Он говорит, хорошо. что ему нужно разрушить божественную колесницу, показывая такую черную колесницу. Говорит, божественную колесницу разрушения. Мгм. Спроси у него, в чем его заключался контракт. Я вижу, что он как будто бы стреляет чем-то в этот такой белый огненный шар, который летит на землю. Тот, который это как энергетический удар или это камень такой. Он спровоцировал потоп, Мгм. То первый есть, ага. а потом в каждом из потопов, в этих 3 потопа, Мгм. 3 раза этот Джованни а, не выполнил свою миссию. Какую миссию он должен был выполнить? Так, он говорит, меня забыли, говорит, запереть. Это кто забыл? Он показывает, что в том пространстве, где хранятся эти души, как в тюрьме, там такие, как пещеры. Мгм. И вот одна эта пещера как будто бы засова не имеет. А он там посидел, посидел. Он говорит, что он хочет а, разорвать его контракт. Он,
на увлечение женщиной. Вот оно что. Вот эта женщина, где я увидела ее руку с таким этим браслетом Пусть, на руке. пусть Джованни покажет это событие, когда он заключил этот контракт. Что происходило на физическом плане с ним? Он показывает такую женщину, и она как-то меняется. И у нее голова такая, как яйцо большая. Мгм. Он Посмотри, говорит, Да. в ней рептильный дух. Посмотри, Виктория, это событие на физике, что произошло, как он видел это событие. Ну, я вижу, что он как царь сидел, а она танцевала. Мгм. Она танцевала, и буквально он говорит, что выкручивалась, как змея, а она вот так как будто бы переливалась с одного вида в другой, вот так как-то, как волшебство какое-то. Мгм. Он говорит, что она соблазнила его магией. Так. И что произошло после того, как она его соблазнила магией? Тут он показывает каких-то змей в секторе магии. Мгм. Так. Так, а какой контракт у него? Мгм. В какой момент что это было за его решение, когда подписал он контракт? Он показывает, что по этому контракту сейчас решения я не вижу пока. Что-то связано с завоеванием мира прозвучало. Но по этому контракту у него такой на голове появляется спрут, как будто бы сел. Такой огромный спрут на голову. Мгм. И он говорит, что изменил свой генетический план. Говорит, что он вошел в ее дом. Я вижу, что эти змеи черные, и этот спрут красный. И вот эти рептилии, это все из одного кодла, скажем так. Это все с антимира, с этой матрицы. М. Он говорит, что по этому контракту он погрузил а, весь мир в мрак. Говорит, что он перевернул все вверх ногами. Мгм. Так. Так, какой же контракт? Какой-то контракт на золотом, как будто бы написанный. М. Спроси у Джованни, что это, как-то он изменил генетический план, что он сделал. Он показывает, что у этой девушки на ногах 6 пальцев. Мгм. Так. Это сбой матрицы божественного человеческого сознания. Он говорит, что он вошел в нее и оставил след. Говорит, человеческий след. И опять я вижу эту как будто бы верхушку головы отрезал и положил. Мгм. Говорит, в ее нутро. А он говорит, что она стала матерью принцессы с человеческим лицом. Так.
Так, и что это за принцесса? Эм, В энергетическом плане она стала как ведьма. Мгм. Вот это у нее буквально она стала вот как это какая-то каракатица в эфирном плане выглядит, М. но сверху она как бы человек выглядит. И он говорит, что 2 сущности. Мгм. Так, а светлая сущность этой женщины, знаем мы эту душу? Сейчас я посмотрю. Нет, она Мгм. мумифицирована. Понятно. Она лежит. Она считывается странно, засохла. Мгм. Хорошо, Виктория, давай вернемся к тому моменту, когда это соблазняла его магией, эта женщина, когда танцевала. Понятно. Она танцевала вот, и он буквально, она его ослепила, как будто бы черным чем-то в глаза ему. Давай Сейчас я, посмотрим. Мгм. э, на что посмотреть? Что это было за магия? Чем его ослепили? Я вижу, что эта девушка, она как бы, вот это дерево перевернутое вверх ногами, она считывается пришлая, Мгм. ушлая, пришлая. Приказываю ей отвечать, что за магию она применила по отношению к Джованни. Она превращалась. Она и была нефилимом этим или ангелом. Вот оно что. Он родил, эта же девушка или женщина, это ангел был падший, который вот менялся, да, Мгм. а он не увидел, потому что эта ангелица как бы ослепила его. И он не... он теперь понятно все. Он же потерял способность вот, различать, да? Он как будто бы ослеп. Мгм. Вот. И он повелся на ее внешние признаки и проигнорировал вот это чувство, которое он испытывал. Он же как Мгм. бы осознавал, что она какая-то не такая, да? Но Мгм. все равно вот это он пошел на поводу своей похоти, да? И в результате этого вот эта химера родилась, это нефилимица. Мгм. Понятно. Так, но эта женщина, которая Нефилим, она находится по отношению к Джованни в секторе магии. Да, Мгм. Спроси у Джованни, видит ли он сейчас эту магию? он достает этот какой-то свиток с золотом написанный, говорит, что пришло время, говорит, во всем разобраться. И он смотрит и переключает вот так, вот здесь берет и вот так раз, как бы переключает что-то. И я вижу, как эта черная волна магическая, которая ослепила буквально его, вот так отошла. И вокруг него его энергосфера вот так становится большая, и он просто вылетает вверх, разрывает этот контракт, и я вижу, что он возвращается в это древо. Вот эта энергия его, которая так вытянулась, да, а сейчас Мгм. она туда подтекла, в это древо,
И он показывает, что много-много людей уже сидят там в этом древе с такими книжками. Вот так. Мгм. А я спросила, кто эти люди? А он говорит, что я их всех знаю. Он говорит, что это все любимые исполнители воли Божественного Творца, которые вот еще, как он, которые вспомнили свою высшую миссию, освободились от контрактов. Он говорит, они все пришли к тебе. Мгм. На сеансы. Он говорит, что они вспомнили себя и показывает по этой прямо до свою сущность осознали до сотворения первотворцом. Они узнали себя. Мгм. И Они он воз говорит, Да. что мы готовимся к переходу. А я спросила, к какому? А он говорит, вот так показывает, как все вдруг с этими книгами выпрямляются, и вот это древо жизни, я слышу, воплощается. Мгм. Так. Так, а вот этот его контракт. И он вот показывает. Я говорил маме, что мне нужно вспомнить. И берет вот так, и эту черную пелену, которая вот у нее как бы на животе, он ее вот так снимает. Мгм. И выходит, я слышу за рамки ее пространства. Мгм. Очень интересно. Сейчас я посмотрю. Мгм. Я ему передаю, что он может освободиться, если он хочет. Все. Если хочет, пусть он изменит все его решения, согласно ему сегодняшнему осознанию, расторгает контракты и выполнит его миссию. Если он этого хочет, пусть он это сделает. Да, он это делает, и я вижу, что это выглядит вот как будто бы люди собрались так внутри этого дерева, и вот так ногами эти черные энергии выталкивают. И там, где они это делают, то там растут корни у этого древа. Мгм. И считывается это, я слышу, возобновление мира живых. Мгм. Посмотри, Виктория, как изменилась эта ситуация с этим ядерным взрывом, этим потопом первым, как сейчас ситуация изменилась. Я слышу, что она не изменилась, но она утратила силу. Мгм. Что это обозначает? Я слышу, что люди вспомнили себя и отказываются повторить это снова. Мгм. Хорошо. Оно вот так сейчас я объясню это, Мгм. как идет Мгм. информация и ощущение, что этот контракт, ну, как и в жизни человека, точно так же происходит. То есть каждый контракт подсознательно имеет определенную, временные рамки. И когда он заканчивается, да, потому что энергия не бесконечна. То есть он отдал свою энергию, получил взамен что-то, и это что-то как бы закончилось. И вот Мгм. мы стоим на пороге выбора сейчас. Или снова уничтожить мир, или его
или пойти путем созидания. Мгм. И Или это проклять. зависит от каждого Мгм. человека. То есть каждый человек стоит перед выбором пойти по пути созидания жизни или по пути смерти. То есть никто никого не может на самом деле заставить Мгм. пойти против конов Вселенной, против своей божественной души. Так, хорошо. Я и, если хоть желание, ты, Виктория, приказываем этим интерферентам, этим нефилимам убрать их воздействие, их эти удары и последствия, их магию, коллаборацию. Пусть забирает их руками со всех времен, со всех уровней бытия, карму. Пусть получает по их ответственности. Очень интересно. Он показывает, как вот там, где это танцевало, вот он берет эту черную энергию, выталкивает, и сразу же руками поворачивается, берет вот эту, знаешь, вот эта горгона. Это же не просто так. Это вот символ человека, подверженного энергиям фашизма. То есть он сам себя предает и предает других. То есть он Мгм. работает полностью на антимир. И он берет вот эту первую дочь свою, Горгону, да, Мгм. просто уничтожает. То есть он забирает свою энергию, она исчезает, то есть это магия. Я ему передаю, чтобы он полностью убрал его энергию, забрал с этих эгрегориальных структур древних. Это матрица вот этих архетипов и так дальше. Это нейронная матрица, буквально оно все течет здесь, как вода, Мгм. энергия. Я ему передаю, чтобы он очистил. Пусть он повылавливает все его решения, когда он делал. И когда он это делает, то он становится большим, и это древо начинает сиять. Вот. Мгм. Он как бы один из первых, кто заложил вот эту магию и этот эгрегор магический. Я ему передаю, что он может разрушить этот эгрегор, забрать его энергию, и каждая живая душа пусть забирает свою личную энергию с тех решений, с тех контрактов, когда человек пошел на компромисс с своей божественной миссией, божественной души своей, и пошел на поводу. Мгм. И выявил, да, мир стоит на пороге, сейчас мир стоит на пороге самоуничтожения полностью, но он может избежать этого по воле каждой божественной души. Мгм. Очищаем все пространство, забираем всю энергию и просим Первотворца жизни, гармонии нашей божественной Вселенной вмешаться в дела человечества и навести здесь порядок, восстановить управление разумом божественным и уничтожить зло. Мгм. И в этот момент я вижу, вот он все время это держал, этот, как римский какой-то, вот в такой, как римский бог, скажем так, да, Мгм. чего-то там пульнул. Что А оно это? считывается, это знаешь, как цветок, это пестик и тычинка, да? Мгм. Вот. И он вдруг сидит возле такой большой книги и берет вот этот свой пестик или тычинку, что-то такое. Мгм. Что пестик, а что тычинка. Что-то я сейчас не могу вспомнить. Ну, папа, мама, и либо фалос, либо
Ну, я Так понимаю, да, как. образно так это То происходит. есть оно вот так, и он говорит, что он отказывается оплодотворять змею, Мгм. забирает, и вот эта штуковина, это ядро какое-то, что летело на планету, оно уходит. Это Мгм. как карма была за то, что он вот эту свою тычинку не туда тыкал. Ну, пестик там посередине, получается, а тычинки, они по кругу. Ну, значит, наоборот, Пестик. пестик, да. Мгм. Так. Ну, и я вижу, как у этой девушки она как будто бы расплавилась, и это кольцо в виде змеи на руке тоже исчезает, и он выходит такой огромный, Мгм. прямо как ангел, просто как будто бы из яйца вылупляется Мгм. с этого черного всего. Я ему передаю, что может он восстановить свою божественную генетику, очистить ее от вмешательства чужеродных энергий. Вот, и я вижу, как он вырывает у этой девушки, как будто бы, ну, точно идет как борьба этих цветочков, знаешь. Мгм. Вот, и он расцвел, а она так завяла, увяла и ушла полностью, эта черная энергия. Это как борьба света и с тьмой. И вот эта вся тьма, она вот так как увяла, и эта мумия вдруг встала какая-то и тоже туда вся ушла. Вот. И сразу все зазеленело, стало зеленым. И я слышу, что провозглашаю мир во всех мирах на планете Земля, и она становится зеленая, зеленая, красивая. Мгм. Я вижу, как возрождается это древо в виде такого фонтана какого-то, как верхние ярусы оживляют нижние. И это все вот так вот течет. Ну вот, Мгм. я Так. тогда прощаюсь с этим Джованни. Вот он, видишь, маленький ребенок, но он не хочет эту соску сосать, все осознает. Мгм. Говорит, что его мама не хочет его кормить. Показывает эту бутылочку с смесью. Грудь не дает. Нет, не дает. Эту Мо- Он может, пустышь. да, передать, он может своей маме информацию, можем нашу информацию, алгоритмы освобождения передать этой, если хочет Джованни, пусть передаст матери информацию, алгоритмы освобождения, информацию о том, что происходит, как по конам жизни правильно растить ребенка. Если она захочет, пусть она делает все по правилам. Ну что, будем выходить? Я уже выхожу. Мгм. Хорошо, передаем информацию всем человеческим душам. Мгм. Хорошо. Тогда, Виктория, отсоединяйся от всех ситуаций, Да. поднимайся максимально вверх, Мгм. проверь твое пространство. Все чисто. Хорошо, Виктория. Наполняемся энергией любви, жизни, гармонии, света. Мгм. Я посчитаю от 1 до 3, ты выйдешь в физическую реальность, где я с тобой разговариваю, и будешь себя чувствовать великолепно. 1, 2, 3. Возвращайся.